Последнее наше видео я всегда начинал с того, что биткоин пробил новый исторический максимум. И знаете что? Сегодня мы также не будем изменять нашим традициям, ведь вчера биткоин пробил уровень 73,5 тысячи долларов, который стал новым рекордом за всю историю. Но если я вам скажу, что теперь вы сами заранее можете знать, когда именно биткоин пробьет новый максимум, и скорее всего вы подумаете, что это невозможно, но я вам просто покажу вот эту таблицу, в которой отмечены притоки капитала в биткоин ETF крупных компаний, таких как BlackRock. И обратите внимание, что как только притоки превышают $500 миллиарда, биткоин тут же начинает расти. И именно после 12 марта, когда в биткоин отправили более $1 миллиарда, его цена пробила 73 тысячи. Да, друзья, с каждым днем влияние на биткоин от BlackRock и других фондов становится все больше и больше. И вы наверняка заметили, что уже никакие индикаторы не помогают прогнозировать движение цены, ведь фонды просто скупают весь биткоин на своем пути, закрывая глаза даже на данные по инфляции. И вы не задумывались, что эфир будет ждать такая же участь после одобрения ETF в мае этого года? Да, всего за 2 месяца после одобрения ETF правила на крипторынке кардинально изменились. И поэтому сегодня в видео я хочу вам рассказать, что будет происходить с биткоином, который теперь полностью перешел в руки BlackRock. И сегодня я для вас собрал очень много интересных данных, благодаря которым мы составим прогноз на биткоин. И таким образом сможем понять, где находится пик его цены, будет ли коррекция перед халвингом, на каких уровнях стоит его покупать и будут ли фонды дальше пампить биткоин. Также мы разберем, как вчера прошло важное обновление Dencun и что теперь будет с эфиром, который, судя по последним данным, готовится к росту на $5000. Видео, как всегда, получилось очень интересным, ведь мы упорно работаем над тем, чтобы вы получали только качественную информацию. И когда под этим видео вы поставите 1500 лайков, мы сделаем для вас топ самых перспективных монет с небольшой капитализацией и ниже 100 в общем рейтинге, чтобы вы могли получить хорошие иксы. Вам желаю приятного просмотра, вы на канале Coin22, с вами Влад, мы начинаем. Итак, дорогие друзья, сегодня я для вас подготовил большое количество интересных данных, графиков, а также отчетов, которые помогут нам составить четкий прогноз на будущее движение биткоина и всего рынка крипты. Но заранее хочу вам сказать, что все самые актуальные данные, в том числе и те, которые будут в этом видео, мы изначально публикуем в нашем телеграм-канале. Ведь сами понимаете, запись полноценного видео занимает гораздо больше времени, но в телеграм мы 24/7 на связи, чтобы вы всегда были первыми в курсе всех событий. Так что подписывайтесь. И бонусом вы сразу получите вот этот пост, в котором глава крупного фонда Bitwise назвал четкую дату начала пампа биткоина, поэтому не пропустите. А тем временем биткоин пробивает еще один новый исторический максимум, и на этот раз выше уровня 73,5 тысячи долларов. Да, это уже второй максимум на этой неделе, хотя она еще не закончилась, и, как говорится, все еще впереди. Но перед тем, как биткоин пробил 73 тысячи, его цена упала на 6% и даже протестировала поддержку ниже уровня 70 тысяч. А все потому, что данные по инфляции за февраль оказались выше прогнозов. Отчет по ИПЦ составил 3,2%, хотя прогнозы были 3,1%. Это, как обычно, привело к резкому скачку индекса доллара на 0,5%, а также вероятность на понижение процентной ставки в марте упала почти до нуля. Но скажу так, что ФРС не стала бы понижать ставку, даже если бы ИПЦ упал ниже 3%. Ведь ранее Пауэлл говорил, что им необходимо увидеть несколько месяцев подряд, хоть и небольшого, но падение ИПЦ. Вот поэтому фондовый рынок открылся в минус, а биткоин упал ниже 70 тысяч. Но большим американским фондам абсолютно все равно, что там происходит с инфляцией. Ведь 12 марта был зафиксирован новый рекорд по притоку капитала в биткоин ETF. И знаете, сколько денег американские инвесторы отправили в биткоин всего за день? $1 миллиард. Да, друзья, это 100% рекорд, который почти в 2 раза превышает предыдущие дни после одобрения ETF 10 января. И бесспорным лидером в этой гонке по накоплению биткоина остается компания BlackRock, которая только во вторник отправила в биткоин почти $850 миллионов. Таким образом, сейчас в ETF этого фонда хранится 215 тысяч монет, и где-то в стороне сидит грустный Майкл Сейлор, потому что вместо него вторым самым крупным холдером биткоина теперь становится BlackRock. И если Сейлор покупал свои монеты на протяжении 4 лет, BlackRock понадобилось всего чуть больше 2 месяцев. Хотя нужно понимать, что в отличие от Сейлора, не все 215
215 тысяч монет принадлежат BlackRock. Ведь большая часть это активы ETF-фонда. И если инвесторы начнут продавать акции iShares Bitcoin Trust, то Ларри Финку придется продавать биткоин. Но глядя на огромные притоки нового капитала, пока что никто продавать биткоин не собирается. И здесь возникает очень хороший вопрос. А именно, до какого уровня BlackRock будет пампить биткоин? Какая их цель? 100, 150, 200 тысяч или вообще $1 миллион? Как сказала Кэти Вуд в недавнем интервью. Но, друзья, я вам сразу скажу, что у фондов нет цели, и они будут покупать биткоин до тех пор, пока на рынке сохраняется бешеный спрос и нереальный интерес со стороны инвесторов. Нет четкого уровня, на котором фонды пожмут друг другу руки и начнут все продавать. Конечно, я более чем уверен, что вы видели много новостей, где пишут, что биткоин перекуплен, рынок находится на грани коррекции и вообще этот пузырь вот-вот лопнет. Но просто вспомните, на самом деле эти новости были всегда, и в том числе, когда биткоин пробивал 30, 40, 50 и 60 тысяч. На данный момент любые индикаторы импульса будут указывать на перекупленность цены, когда она пробивает новые максимальные уровни, как, например, сейчас это происходит с индикатором RSI. Он находится в зоне перекупленности еще с тех пор, когда биткоин пробил 40 тысяч. И казалось бы, биткоин перекуплен, значит он должен падать. Но нет, он не упал, а наоборот вырос еще на 70%. Ведь сейчас самым главным индикатором являются только американские фонды, а точнее BlackRock. Начиная с 10 января цена биткоина полностью перешла под влияние фондов. Ведь как только притоки капитала в ETF падали, цена биткоина также падала. Например, возьмем 23 февраля. Приток в ETF был небольшой, 230 миллионов. Смотрим на биткоин, и мы видим, что его цена в этот день не росла. Также 29 февраля. Тогда приток капитала не дошел даже до 100 миллионов, из-за чего биткоин в этот день даже упал на 5%. Но если мы посмотрим, что было с его ценой 28 февраля, а также 4, 5 и 12 марта, мы увидим, что именно в эти дни биткоин активно рос. Поэтому для понимания того, куда будет двигаться биткоин, первое, что нужно делать, это смотреть на притоки капитала в ETF. Это можно сделать на официальном сайте Foresight, а также немаловажные объемы торгов вы можете найти на сервисе The Block. Лично я анализирую эти данные, ведь они очень помогают прогнозировать движение цены в последнее время. Как вы уже поняли, сейчас правила на крипторынке диктуют только фонды, которые покупают биткоин. И за счет того, что сейчас в биткоин поступает по $2 миллиарда каждый день, мы дошли до тех показателей, которые наблюдались на пике 2021 года. Вот только тогда не было ETF, и это значит, что при текущем спросе биткоину еще есть куда расти. Но помимо данных по накоплению фондов, у меня для вас есть еще вот такой анализ от Sentiment, который показывает, что розничные инвесторы также продолжают накапливать биткоин. Ведь за последние 2 недели, когда биткоин пробил несколько максимальных уровней, количество небольших кошельков, содержащих меньше 0,1 биткоина, выросло на 277 тысяч. То есть мелкие инвесторы все больше и больше интересуются биткоином и продолжают его покупать. Также влияние на долгосрочный рост биткоина оказывает увеличение ликвидности на рынке. Да, несмотря на то, что биткоин торгуется выше уровня 70 тысяч, ликвидность по-прежнему есть. И это можно понять по графику спроса на стейблкоины. Как вы видите, инвесторы активно переводят фиат в стейблкоины для дальнейшей покупки биткоина. И ровно такая же картина наблюдалась в 2021 году, перед тем как биткоин пробил свой максимум. При этом аналитик CryptoQuant заявил, что увеличение предложения стейблкоинов может указывать на спрос не только биткоина, но и других монет. Дополнительно я еще хочу вам показать интересные данные от популярного аналитика Акселя, который у себя в Твиттере выложил вот такой график биткоина с показателем PL, который позволяет оценить краткосрочную и долгосрочную прибыльность на основе транзакций биткоина. Он отметил, что за последние 10 лет произошло 2 сильных скачка этого индикатора и написал, что сейчас готовится 3-й. Как видите, такие скачки PL коррелируют с периодами роста биткоина, что только усиливает положительный долгосрочный прогноз для его цены. Также напоминаю вам, что в апреле нас ждет халвинг, о котором мы, кстати, снимали большое интересное видео. И сейчас я бы хотел ответить на вопрос, будет ли коррекция перед халвингом, ведь как вы можете заметить, перед халвингом в 2020 и 2016 году биткоин падал приблизительно за 5 недель до этого события. Учитывая, что в этом году биткоин уже падал на 18% в январе и на 14% в начале марта, вероятность коррекции, конечно же, есть. Вот только если в 2020 году биткоин упал на 25%, а в 2016 на целых 38%, вряд ли в этом году будут такие большие откаты. Я думаю, что биткоин будет придерживаться диапазона до 20%, как это было в начале года и в начале этого месяца. Следовательно, возникает еще один вопрос. А стоит ли покупать биткоин? Скажу так, что психология многих инвесторов устроена таким образом, что как только биткоин
биткоин пробивает новые максимальные уровни, все начинают говорить биткоин о хаях и нет смысла его покупать по такой высокой цене. Я прекрасно помню такие комментарии под нашими роликами, когда биткоин пробивал 30, затем 40, 50, 60 и даже 70 тысяч. Но многие упускают одну важную деталь. Это катализаторы, которые влияют на продолжение роста. И сейчас таких катализаторов очень много, начиная с фондов, заканчивая халвингом в апреле. Вот поэтому мой долгосрочный прогноз, конечно же, остается положительным. И если вы до сих пор задаетесь вопросом, а не поздно ли покупать, я скажу нет, не поздно. Ведь в видео про халвинг я говорил, что фаза настоящего булрана еще впереди, и она должна наступить после халвинга. Самым лучшим вариантом будет покупка по заранее установленным уровням. Лично я очень редко покупаю биткоин по рынку. Я всегда стараюсь покупать на вот таких просадках рынка на 5 или 10%, чтобы средняя цена всегда оставалась ниже рыночной. Поскольку сейчас биткоин торгуется на максимальных уровнях, первым диапазоном для покупки я рассматриваю вот этот диапазон. Если в ближайшее время цена в него опустится, можно будет купить часть биткоина. Почему именно часть? Да потому что не стоит покупать сразу на все деньги. У вас всегда должна быть средняя цена, которая формируется за счет того, что вы покупаете на разных уровнях. Поэтому если вы будете покупать биткоин, разбейте свой депозит на несколько частей, а после этого покупайте, как я, на ключевых уровнях поддержки, или, например, вы можете покупать один раз в неделю, лучше всего в воскресенье, перед открытием фондовых рынков. Это касается и фиксации прибыли, ведь продавать также нужно частями, но тему продажи мы более подробно разберем уже в следующих роликах. Кстати, все свои будущие покупки я буду проводить на бирже OKEX, потому что эта биржа является нашим официальным партнером. Здесь очень удобный сервис и самые низкие комиссии для наших подписчиков, поэтому если вы давно искали надежную биржу для торговли, ссылка на OKEX, как всегда, есть в описании. Дополнительно отдельного внимания заслуживает эфир, ведь вчера разработчики успешно провели долгожданное обновление Dencun. И давайте же разберем, что это значит для эфира и, что самое главное, какое влияние будет на L2 блокчейны. Те, кто смотрел вот это наше видео, знают, что обновление Dencun необходимо для снижения комиссий в сетях L2. Это те блокчейны, которые работают на эфире. Так вот, по оценкам экспертов Into the Block, у Arbitrum сбор за своп транзакцию в среднем сократится с $2 до $0,4. У Optimism с $1.42 до $0,28, а у Base упадет до $0,01. Снижение комиссии возможно за счет прото-данкшардинга, который оптимизирует транзакции, после чего для их подтверждения больше не требуется так много эфира. Понятно, что после обновления эфир не улетел на 5000, ведь самый активный рост всегда наблюдается именно до важных событий, а не после. Вот поэтому про Dencun я вам рассказывал еще в прошлом году, когда эфир торговался на уровне $2200. И конечно же я советовал вам его покупать, но эфир всегда показывает хорошую динамику цены после прошлых обновлений в долгосрочной перспективе. Это было и после слияния в 2022 году, а также после Шанхая в апреле прошлого года. Ведь каждое такое обновление положительно влияет на всю экосистему эфира. И последние данные указывают на то, что теперь эфир может пробить 5000 после обновления Dencun. Во-первых, открытый интерес на эфир зафиксировал рекордный уровень в $14 миллиардов, которого не было за всю историю. При этом на биржах СМИ и Derbit открытый интерес подскочил на 5,6%, что говорит о крупных покупках со стороны институциональных инвесторов. Также популярный аналитик Али Мартинес сообщил, что на рынке криптовалют наблюдается массовый приток, примерно $83 миллиарда. И по данным Glassnode, на биткоин и эфир приходится $75 миллиардов от общего притока. А еще один известный аналитик Майкл Ван Депоне сказал, это вопрос времени, когда эфир начнет расти. Он рекомендует трейдерам следить за графиком пары эфириум-биткоин, поскольку по отношению к эфиру цена биткоина падает. И если эфир пробьет зону предложения около уровня $4550, он может легко пробить $5000. Поэтому пока эфир начал понемногу консолидироваться, присмотритесь вот к этому диапазону. Именно в нем есть ликвидность со стороны инвесторов, которая может обеспечить дальнейший рост, что также положительно повлияет на монеты L2. И кстати, если вы желаете, чтобы мы сделали новый топ монет на базе эфира, которые покажут самый большой рост после снижения комиссий, напишите в комментариях, и мы обязательно его сделаем. А на сегодня вот такой ролик у нас получился. Я постарался максимально четко вам передать мысль, что теперь биткоин полностью зависит от больших фондов, которые не прекращают его покупать. И в будущем нам придется очень внимательно следить за покупками и продажами BlackRock, ведь именно они влияют на его цену. В нашем телеграм-канале эта информация публикуется ежедневно, поэтому не забывайте подписываться, жать на колокольчик, чтобы не пропускать новые видео, и увидимся в следующем ролике.
Всем желаю удачи, до скорых встреч!